Першою Аваков виконувач обов'язків міністра внутрішніх справ прилюдним відео зі схемою спецоперації і затримання Сашка Білого. На ньому керівник групи із затримання спецпідрозділу Сокіл вже постфактум розповідає свою версію подій, як то було. Дима, не дима, а пилі, землі і так далі. От. В этот момент я зафіксував його голову, тому що слідом біжавши сотрудник схватил лівою руку. А напарник, который его повалил, выдернул его правую руку с оружием вот, и прижал ее к земле. Причем При этом еще произошел еще один выстрел, то есть он еще нажимал на спусковой крючок. Вот. Они выбив оружие, заведя руки за спину, одев наручники, вот, мы уже начали производить рецепервичные осмотры. По поводу наручников много муссируется по этому поводу разных версий и догадок в обществе, якобы он убегал в наручниках. Еще раз подчеркиваю, он не был задержан в кафе Три Карася, он убегал с места задержания, вот. стрелял по сотрудникам милиции, при задержании оказывал вооруженное сопротивление. Вот. При задержании в лесополосе только тогда мы его повалили и одели наручники, чтобы вот. обезопасить окружающих и только потом при его поверхностном осмотре мы обнаружили, что у него пулевое ранение в область груди, которое нанес он сам себе, никак не, сотруд... не наши сотрудники. Вот. наши сотрудники стреляли по ногам его. по поводу якобы разрезания одежды для того, чтобы убедиться, что у него не было бронежилета, чтобы его уничтожить. Опять же, мировая практика при оказании медицинской помощи, экстренной медицинской помощи вот, в экстренных ситуациях. Одежда не снимается, ее разрезается для быстрейшего доступа э, к ране, ее осмотра и оказания необходимой первой медицинской помощи до приезда скорой помощи. Вы понимаете, мы силовое подразделение, которое защищает закон. Политики пусть играют в политику. Журналисты, писатели, у них своя работа, свои задачи. Они воспринимают мир по-своему. Мы представляем только закон и выполняем законные требования. Не чьи-то прихоти, а законные требования. Если это идет в разрез с законом, мы это не выполняем. Человек на крик сотрудника милиции. Милиция стоять, оставаться на местах бежит с места преступления. Потом на повторный крик, неоднократный повторный крик наших сотрудников оборачивается, навести, начинает по нашим сотрудникам вести огонь вот, из оружия, то, по-моему, факт агрессии просто на лицо. Тем более из всех сотрудников, что там находились, боевое оружие было применено только тем сотрудникам, по которому он стрелял. И наш сотрудник применял оружие только для его остановки, чтобы он не сбежал и чтобы предотвратить стрельбу по нам, по своим товарищам. Выпрыгнув вслед за ним, я увидел, как Александр Музычка убегает в лес, в глубь леса. После чего я стал кричать, стоять милиция причем неоднократно. С полуоборота он начал вести огонь в меня. Я получил ранение в правую руку. Я не обращал внимания на боль. И понимая о том, что мои товарищи нуждаются в моей помощи, в силовом задержании белого, я стал дальше преследовать его. Ось таке відео сьогодні розповсюдило Міністерство внутрішніх справ як свою версію. Фактично ми з нею ознайомилися, але це версія міліціонерів і не, це не версія міліціонерів, це просто нахабна, відверта брехня, яку я навіть не хочу коментувати. Це якесь просто дежавю. Мені здається, ми повернулися на 4 місяці тому, коли нахабні пики Захарченка і його приспішників от коментували те ж саме. Сашко був в наручниках, спочатку він застрелився двома вистрілами в серце, а потім продовжував так чинити спротив, що на нього треба було надягати наручників. Ну вибачте, про що ми взагалі говоримо? Я ще це, раз повторю, ми проти, чули? Я не знаю, для чого це взагалі показувати. Це от як колись сказала Олена Белозерська, вона сказала, що є така аксіома. Мент бреше, якщо не доведена зворотня. Оце, власне, ілюстрація цієї. аксіоми. Мент бреше. Нахабно, злочинно, я думаю, що вони мають не кричити, принести вас покарання мікрофон, як мінімум. не лише не лише, за от, політичне вбивство, а й за цю відверту нахабну брехню. Я повторюся, це версія міліції. Та це не версія, ну, це, а, це, це брехня. Це просто це, відверта, це ваша оцінка. Брехня. Для мене це версія міліції, тому що є інша версія, яку ви можете озвучити. Зрештою, треба розбиратися в тому, що відбулося. Відбулася ліквідація, відбулося, відбулося І політичне в мене, вбивство. У мене питання.